Крымске пострадавшим от наводнения в ночь с 5 на 6 июля продолжаются похороны погибших. По заявлению министра МЧС Российской Федерации Владимира Пучкова, на 11 июля число погибших составляет 171 человек. Но многие очевидцы утверждают, что исходя из числа погибших соседей, цифра гораздо больше – более тысячи человек. В результате проявленных сильных дождей пострадало у нас три основных города – это на Новороссийск и Крымск. Наиболее пострадал город Крымск где половина города была затоплена и шла волна 6 метров в городе более 3 метров сейчас проводятся аварийно-спасательные работы активная фаза спасательных работ завершилась основа это приведение город в порядок оказание жителям помощи гуманитарная помощь и помощь пострадавшим на сегодняшний день зарегистрировано 161 человек который точно доказан что он погиб от наводнения. По пострадавшим уточняются списки, поэтому не хотел бы их говорить. Похороны погибших производятся бесплатно. Рост цен на ритуальные услуги не зафиксирован. Как и не подтвердился факт роста цен на продукты питания. Очень плохо. В магазинах ничего нету практически, кроме соды, водки и сигарет. А цены в магазинах? Ну, я скажу так, не подняли. Слава Богу еще. У вас, а где вы покупали? В экономическом. Вас не подняли, да? Нет, нет. Ну, у нас как бы не сильно пострадал наш район, слава богу. Ну, а бесплатная помощь? Бесплатная помощь сейчас был в центре, оказывается, людям вода, сух, сухие пайки раздают. Вот. Ну, очередей, а скажем так, нету. Ну, все, вроде как нормально. Людям помогают. Спасибо. Цены нормальные. Тушенка в стекле 54 рубля баночка. Ну, конечно, народ очень естественный, напуган, и, и страх, и растерянный. И... Понятно, в каком состоянии люди. Но дело в том, что кто понимает торговлю, что мы розничная торговля, мы не имеем права поднять цену, и мы это понимаем. Мы, нам тоже жалко народ, такой беду люди перенесли. Но стараемся. И масло у нас растительное. Я считаю, что у нас цены нормальные. 48, э, растительное масло. Ну, на рынке 45 торговали, ну, там же оптовики, а мы розница. 48, я считаю, нормальная цена. Хлеб у нас 16,50, мы цену не поднимаем. Э, сдоба была, э, сейчас еще пирожочки подвезу, 10 рублей. Ну, как бы так, овощи тоже. Вот. Поставщиков мы сделали даже на овощи наценку 10% и торгуем. Берем непосредственно прямо на поле. В Славянск выезжаем, в Вареньковскую на поля. А эти овощи не затоплены? Нет, нет, нет. Вареньковка наш не была затоплена, Славянск нет. Мы же понимаем, что это такое, тем более, не дай бог, инфекция какая-то будет. Это все местное. С Киевской, с киевской. картофель везут, лук, лук, поля, там огромные поля. Так что у нас затопленного ничего нет. Все качественно, все нормальная продукция. Многие крымчане благодарят волонтеров, помощников неравнодушных людей, приезжающих на подмогу со всех уголков страны. Приезжали из Анапы, волонтеры просто, вот по улице провезли там хлеб, воду. Крупы там какие-то. И первые, кто откликнулся, вот в интернат нас привезли. Это церковь. Церковь. С Новороссийска приезжали на собственных машинах люди. Просто вот я как раз попала в такой момент, на вот эту гуманитарку у нас на континенте. Прям свои машины открывали, подзывали и раздавали вещи, раздавали продукты, раздавали лекарства. Это вообще им благодарность, вот низкий поклон, честно говорю, за это вообще. Не подтвердилась информация о том, что якобы вместо положенных 10 тысяч рублей кому-то выплачиваются меньшие суммы. Ранее это связывали с вычетом налогов 13%. Вице-губернатор Иван Пиронко опроверг эти данные, объяснив, что на каждого члена семьи положена сумма в 10 тысяч, но не более 50 тысяч на семью. То есть, если в семье 5 человек или меньше, суммы будут круглыми. Если 6-7 и более, то сумма в 50 тысяч рублей пропорционально делится на количество членов семьи, чтобы все получили равные доли компенсации. В те, которые люди, чтобы знали, куда им обращаться. Я им подсказываю, рассказываю, куда им идти, потому что у нас тут почта затоплена тоже пострадавшая, поэтому я им подсказываю, куда идти, по какому адресу обратиться. А здесь это именно тот непосредственный документ, где они расписываются получают по нему деньги. Начиная с 8 июля в районе поселка Сокдре производится массовое захоронение животных, трупы которых до сих пор находят в домовладениях после схода воды и под развалами. Ранее в некоторых СМИ просочилась информация о возможном заражении Крымска и Крымского района. Однако власти Кубани опровергли эту информацию. Эпидемиологическая ситуация, уверяют они, находится под контролем. На сегодня уже практически полностью налажена система водоснабжения. И все же кандидат биологических наук Сергей Печенов, находящийся на территории бедствия с рабочим визитом, обратился к крымчанам с просьбой более тщательно соблюдать дать меры предосторожности во избежание массовых заболеваний. Главное вот на сегодняшний день, я второй день здесь изучаю обстановку, смотрю, что здесь происходит. В общем, картина такая, что завалы, стоячая вода и довольно большие лужи, они, в общем-то, остаются. И там как раз существует опасность возникновения инфекционных заболеваний. Это, в общем-то, азбучная истина. И Никого они особо могут не тронуть, но на самом деле это очень большой э, источник очень большой опасности. Потому что ну вот есть такое понятие в медицине, физиологии общее, это адаптационный синдром. Э, все, все вы сейчас пережили тяжелейший стресс. Четвертый день он длится, вы находитесь в напряжении, э, в неустроенности, в условиях скучности в тех же лагерях или в своих домах, которые не восстановлены. Где-то вот на 4 пятый день начинаются очень большие изменения, негативные изменения в организме после стресса. И в частности, одна из реакций это резкое снижение иммунитета. Таким образом, это, в общем-то, ребенку ясно, что сейчас вот повышенная такая опасность из-за стоящей воды и неразгребенных этих завалов, от которых, кстати, идет очень достаточно замедленный и выраженный трупный запах, это опасность широк большого и резкого распространения инфекционных заболеваний, заболеваний вплоть до эпидемии. В связи с обстановкой в городе собираются группы детей и семей, чьи дома пострадали во время наводнения, для отправления их на дальнейшее санаторное лечение. Тем временем у родителей появится возможность заняться разбором завалов, отмыванием мебели, подготовкой документов. Кстати, в Крымске уже полным ходом идет процесс сноса непригодных для проживания домовладений. Специально для тех, кто занят разбором вещей в домах, машины с горячим питанием и средствами гигиены следуют по улицам города, раздавая предметы первой необходимости, чистую питьевую воду и пищу нуждающимся. Подворовой обход с целью Фиксирование фиксирования утраченного имущества продолжается третий день, поэтому важно, чтобы у каждого домовладения находился хотя бы один человек. Из наиболее часто встречающихся проблем, с которыми столкнулись многие жители города, это отсутствие в списках их фамилий на получение компенсаций. Мы себя не можем найти в списках. Все улицы. Нет. Все улицы. Наши Белинского нету списка. списках. Мы что, не пострадавшие? Мы списали. За... Кричат, я русь. Всю семью переписала, где мы? То есть вам не будет вам а ходили, обращались? Сейчас пойдем опять в администрацию, пятый кабинет, представьте опять заново заявление. А там посмотрим, что дальше в дальнейших действиях будет у них, не знаю, честно. Мы квартиранты, мы потеряли все имущество, машину потеряли. Я не знаю, выплатят нам, не выплатят, чем мы остаемся. Мы ничего, это мы просто бомжи. Ранее сообщалось, что решением губернатора Александра Ткачева от должности остранен глава администрации Крымского района Василий Крутько. Его сменил Александр Васильев, руководивший до этого Абинским районом. За последние двое суток из Крымска было вывезено около 5000 тонн мусора. Окончательное электроснабжение в Крымске обещают восстановить к 12 июля. По предварительным данным, ущерб по трагедии оценивается в 4 миллиарда рублей. Контактные телефоны служб и ответственных организаций можно узнать по номеру студии телевидения «Электрон» 45550 или по эфирному номеру. Номер радиоэлектронов М два ноль восемь ноль восемь.